А певичка что? Мама, я хочу петь. Сегодня не получилось ничего. Я тоже не смогу сказать, Кругом какие-то запчасти сыпятся. Теперь понять, что ничего себе. Ничего. Я пошел даже в глубь пещеры бежать. Ладно, я отсюда выберусь. В следующей серии опять же пойду в этот дом. И все там отпущу.